Приветствую на канале Русолог. В июле ВЦИОМ провел исследование, по результатам которого 18% респондентов сказали о том, что они были жертвами травли. Еще 16% сообщили о том, что их знакомые или родственники попадали в такую неприятную ситуацию. А 3% призналось о том, что они были либо участниками, либо инициаторами так называемого буллинга. Но понятно, что количественные исследования, они не дают глубины проблемы, они ее не показывают. Но да, вот есть 18%, которые там на протяжении своей жизни сталкивались, попадали в такую ситуацию. И что здесь такого? Важно обратить внимание на те 3%, которые были участниками и инициаторами буллинга. Но, казалось бы, с одной стороны, есть 18%, которые были жертвами этого буллинга, да, и есть 3%, которые участвовали в этом мероприятии. Получается, что на одного агрессивного человека приходилось 6 жертв. Но здесь важно понимать саму ситуацию. Травля эмоционально переживается по-разному участниками. Жертва травли, он более серьезно воспринимает это событие, и у него остается в такой активной памяти, возможно, это на всю жизнь. А те, кто участвовали в травле или были инициаторами, они могут вообще не воспринять это как буллинг и какую-то агрессию. Они могут сказать, что это просто была шутка, и это я не отношу к травле. Это первый момент, почему такой низкий процент. А второй момент, в социологии есть такой термин, как социально одобряемый ответ. Ну вот, например, выборы. У нас постоянно около 70% респондентов говорит о том, что они будут участвовать в предстоящих выборах. Хотя по факту доходит 50-60%. И социологи уже научились считать, какой процент все-таки дойдет до избирательного участка. В обществе принята такая норма, что быть социально активным правильно, и, соответственно, правильно участвовать в выборах. И некоторые люди просто дают социально одобряемые ответы. То же самое, только в обратном направлении по поводу участников травли. Признаваться в таком агрессивном действии – это неодобряемый ответ. И, соответственно, некоторый процент, он занижен, потому что люди не готовы были публично признаться, там, интервьюеру, в том, что они участвовали в таких мероприятиях. Они могли уже это забыть. Да и могли забыть, да, потому что эмоционального переживания не было такого серьезного, как в случае с жертвой. Мы проводили исследования по гигиене в интернете. Нам респонденты, это в основном были молодые люди, рассказывали про то, что вот они читали из новостей, как кого-то посадили за репост. Дальше, обсуждая проблемы в интернете, практически в каждой фокус-группе нам по несколько человек говорили про то, что либо они, либо их знакомые, либо знакомые знакомых сталкивались с травлей. И, как правило, это молодые люди, соответственно, травля была в школе. То есть, с одной стороны, есть проблемы, которые циркулируют в новостях, такая информационная повестка по поводу... То есть они говорили, что есть проблема посадок за репост, да? Да. Называли проблему. Но она циркулирует в новостях, это информационная повестка. А есть случаи, которые они сталкиваются в своей реальной жизни. И эта проблема касается практически каждого. И, то есть, и она локализована, и она более реальна для них, чем то, что циркулирует в новостях. А почему проблема буллинга достаточно серьезная? Во-первых, потому что она распространена в образовательной среде и влияет на подростков. Она реально распространена. Да. Не в СМИ, а именно она есть. Второй момент, что эта травля может очень негативно влиять на человека. Это может быть психическая травма на всю жизнь получена. Либо может довести до суицида, то есть самоубийства, да? Или человек, загнанный в угол, может проявить очень жесткие агрессивные действия, связанные с насилием. То есть реакция может быть во внешнюю среду, из-за этого могут пострадать и другие люди, да? Да, да. И плюс сейчас много внимания уделяется психологическому, так называемому, здоровью, а это серьезнейший стресс, который ребенок получает в подростковом возрасте. Какой здесь может быть алгоритм решения? Ну, во-первых, самое главное – это осознать, в том числе политической элите, что эта проблема действительно существует, и ее надо решать. Ну, а во-вторых, должно быть реальное, неприкосновенное право на личную переписку. И понимание, в том числе у подростков, там, взрослых людей, что распространение личной переписки – это преступление. Также должно быть жесткое наказание за распространение личной переписки в случае, если, ну и других действий, если они негативно влияют на личность. Третий момент – это, конечно, профилактика. То есть и подросткам, так как они еще не полностью социализированы в нашем обществе, нужно объяснять, что это плохо, какие могут быть последствия и так далее. Ну вот и последние примеры, показывающие, как федеральные каналы не видят в этом проблемы. Вот когда наш футболист Дзюба, ну скажем так, дзюбил,
И это все, это обсуждали федеральные СМИ, интернет и так далее. Но при этом даже в федеральных средствах массовой информации не был затронут вопрос, как можно личную переписку опубличивать, и никто за это ответственности не несет. Все же это серьезная проблема, и не каждый обладает такой стойкостью, как Дзюба, и поэтому ее надо решать, чтобы не было конфликтов. Подписывайтесь на наш канал, встретимся в следующем ролике.